В эфире новости экономики на Якутия-24, в студии работает Нургуяна Иванова. В первом квартале текущего года в России было произведено 58 тонн золота. Доля добычного золота в общем объеме составила 80%. В годовом сопоставлении уровень добычи снизился на 2,6%. Значительное сокращение производства в отчетный период наблюдалось в Амурской области. Причиной снижения стало сокращение производства на активах Петропавловск. Среди всех регионов России традиционное лидерство сохраняет Красноярский край. На втором месте расположилась Магаданская область, третье место в рейтинге занимает Якутия. Производство серебра в России за 3 месяца выросло на 12,3%. Выпуск вторичного серебра также увеличился на 77,7%. Однако производство попутного драгметалла снизилось до 74 тонн. Как и в предыдущие отчетные периоды, больше всего серебра произвели недропользователи Магаданской области. Кроме того, продолжается резкий рост производства в Красноярском крае. Якутия вошла в число регионов России с самой доступной ипотекой. Самая низкая средняя стоимость обслуживания ипотеки в январе-марте текущего года зафиксирована на Чукотке, в Приморском крае и Магаданской области. На четвертом месте расположилась Якутия, пятерку замыкает Амурская область. Все вышеуказанные регионы относятся к Дальневосточному федеральному округу, где действует программа льготной ипотеки под 2% годовых. Если исключить регионы Дальнего Востока, то самые дешевые кредиты на покупку жилья в январе-марте могли взять жители Кабардино-Балкарской республики, Карачаево-Черкесской республики и Адыгеи. В то же время самая дорогая ипотека в первом квартале по-прежнему была в Чечне. На втором месте находится Севастополь, на третьем расположилась Тыва. В пятерку регионов с самой недоступной ипотекой также входят Крым и Ингушетия. Корпорация МСП по состоянию на конец марта при помощи 4 дочерних лизинговых компаний предоставила 368 микро- и малым предприятиям финансирование на общую сумму 9 миллиардов 100 миллионов рублей. Средний чек по итогам работы оценивается в сумму около 24 миллионов рублей. Основной спрос на лизинговые продукты корпорации МСП приходится на предприятия в сфере машиностроения и металлообработки, полиграфии и издательской деятельности, химической и пищевой промышленности. Отметим, что корпорация оказывает льготную лизинговую поддержку через сеть дочерних региональных лизинговых компаний. Представители малого бизнеса или индивидуальные предприниматели из любого региона Российской Федерации могут обратиться в одну из 4 региональных лизинговых компаний в Татарстане, Башкирии, Ярославской области, Республике Саха-Якутия и получить финансирование до 50 миллионов рублей сроком до 7 лет. Льготная ставка для лизинга отечественного оборудования 6% годовых, для зарубежного 8%. Компания «Алроса» на апрельском цифровом аукционе алмазов спецразмеров успешно продала около 95% выставленных лотов. Используемая технология цифровых двойников позволяет клиентам анализировать и оценивать сырье в дистанционном режиме, а также обеспечивать трейсинг произведенных из него бриллиантов до места добычи. Для участия в аукционе, прошедшем с 1 по 22 апреля текущего года в цифровом формате без очных просмотров, зарегистрировались 238 участников. По итогам «Алроса» реализовала 142 лота на общую сумму 8 миллионов 800 тысяч долларов США. Победителями стали 27 компаний из Бельгии, Израиля, Индии, Объединенных Арабских Эмиратов, России и США. Отметим, что «Алроса» начала тестировать формат цифровых продаж сырья осенью 2019 года, а весной прошлого года провела первый цифровой аукцион с алмазов спецразмеров. К этому часу пока все новости. Будьте в курсе экономических событий на Якутия-24.